Всем привет, с вами Саша, и сегодня я хотел бы заснять еще одну серию по фарму в Clash of Clans. Сегодня я бы хотел заснять ее на фарме на испанском языке. Я решил попробовать, потому что мне много кто говорил, что хорошо попробовать, что попробуй. И я рад, что пробовал. Во-первых, смотрите, вот это все я сносил Техан. Первых две я снес на турецком, потом попробовал на испанском. Вот это все. Смотрим вот как раз. Ну, драга второго я как бы использовал не для фарма. Я так хотел попробовать снести ТХ. Смотрим. Я сначала выпускаю просто... Смотрите количество лута. Я просто выпускал сначала вот так. Забрал полностью весь черный. То есть, ну, сами понимаете, черного хоть было сто 120. Ну, но... ну хорошо. еще выпускаю. Потом уже, когда потратил все... Варвар луков. Да, вот. Луков. Вот здесь сейчас выпускают, ну начну, начнут начну искать Да, вот. Загрыз и король, потому я его сначала не заметил, но я как бы видел, что он есть, но я потом забыл, но я забыл про него. Выпускают своего короля, и они как бы размачивают их. Коре, то есть здесь нет ничего странного. Я уже сношу 36%, здесь сейчас убьют несколько лучниц, но это не страшно. Я выпускаю еще новых. Здесь выпускается здесь тоже много лучниц, как видите, но их убивают. Вот это было жалко. Ну и ничего, сейчас здесь еще лучницы, работаете король. Короче, а теперь смотрите. Уже почти всех выносят, мне было уже срать, я просто выпускаю дракона. С крепости, который я хотел атаковать на КВ. Но атак на КВ у меня не будет. Почему объясню? Я хотел написать, нападать четвер... на четвертого и на. Я не помню на какого, и на какого-то еще. Но у меня хорошие соклановцы взяли и напали на моих атаки. Я был очень обижен на них, я не буду нападать на этих Вот сейчас я в ускоренном режиме. То есть, он просто сносит сейчас немножко этих... Сносит еще две добывалки, ну, то есть, еще немножко золота зафармливает мне. Вот он лох, немножко здесь лохнулся, и если бы он пошел сносить, это я бы еще ты хаснулся. Вот так атака заканчивается. Вот это реально была хорошая атака на 300 тысяч элика и 200 тысяч золота. Почему хорошо смотрите, три часа. Завтра буду ставлять, э, я ставить завтра. А, так у меня тысяч, тысяч, тысяч триста. Поставлю Маган раз и, и поставь за день за деньги поставлю, а я не буду ничего ставить. Я болью лям в забор и поставлю воздушку до третьей качаться. То есть я сейчас хочу сделать как бы. Э, укрепление на воздушной обороне, чем на наземной. Потому что наземной, как бы, все пушки, все башни магов, все мортиры у меня полностью улучшены. Осталось только башни лучницу. улучшить. И все. Ну, я думаю, что вот такая атака была хорошая. Хорошая атака была, ты слышал? Но ну, я не буду еще так Хорошая была атака, как на моем, по моему мнению. Думаю, лучшая, одна из лучших атак за всю историю снятия мной фарма в Clash of Clans. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, заходите в наш клан Варвары на КВ. Ссылка на него, конечно же, будет в описании. Ссылка, точнее, не на клан, а на группу нашего. А на, на, ссылка на группу меня и на группу моего канала в э, ВКонтакте тоже будет. Заходите, подписывайтесь, э, если хотите. Всем спасибо за просмотр, всем до новых встреч, пока-пока.